Ой. Ничего не раскрутилось? Походе. Да нет, бен закончился, бля, рука бля. Я же кто провел Я думал, там его дохуя. Ну так, полный Он испарился, пока стоял. Еще, не, не привык до его. Да? капец. Ну без происшествий все нормально. бен закончился. бен закончился. Ну и все, а так все хорошо. покажи что у него блядь. Ничего не открутилось. Спасибо. Нет. Не сгорело, ничего? Ничего. А, ты взял типа не грушу, а такое, по-моему. Ну и кабула. Не, ну, ложку. 186. 186. Нема! Я, я забыл тебе сказать, Серега ездит. Надо две батарейки, ел. короче, как в <свят> биосе трех вольтовых. все, дело похоже. На таком же моторе, только меньше, ну, не такой заряд. Как у вас. 38 Макса там, 38 карта? Макса перегильзована, там, короче, гильзу на гильзу ставили. Или она не снимает? Снимает. Наши. Секреты. Ты нас снимаешь. Улыбайся. Идет. Да. Я уже ел. Блин, я смотрел, этот чехольчик стоит, короче. О, на, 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 грудь, вот, этот, типа ремни, что-то 500 гривен, по-моему. Китайский. А блин, китайская эту камеру покупаешь, блин, да, она там стоит. Не, ну камеры это оригинальные, такие все, все Они ж подходят от китайских камер. Но... Так оно там все в китайской есть, уже сразу покупаешь совсем. Унифицировано. А что это таки? Что? Крышечка и какая? Крышка, это на Габану сделал новую. <реш> Бля. Мою десь батько сгубил, то я на ней так и не шукал. А там у Андрюхи она была, а, то ж плюс еще одну Габану брата ее. Это Там только крышки на раме, понял? Я взял на его почту, старую. Наверное. Пластику, Но, пластик кусок вырезал, пластик. На фен он нагрел, сделать, только так вдавил, блядь, и получилась одинаковая форма. А у тебя такая же типа хуже? По идее, да. Ну, там такая он похожий, да. Ну, такая. Можно тебе будет что сделать, пока а ты не да? голову. Ну, нам не надо. Поменял транспорт. <правду> Блин, реально на этом спокойнее вообще. Гроши не сосе так. Далеко ты обхал без бензина? 700 метров. Так, по порядку. Это же Киев взял, набрал в гугле АЗС. Он на хлоп показывает, шел 700 метров туда пиздуй. Пошел, заправил. Где ты за хлоп? Пойдешь серьезно? Да. Это Приживало бы грошей хватило, но посчитал примерно, что не больше 7 литров, а стоит по 20, то хватит. Блин, ну, дешевше на велике уйдет, чем на этом? там такие расходники, там цепа купил, там колодки, что дольше? Ну, на велике. Ну, я катался только. 140 кг. даже таком мопед обычный, он все равно быстрее, чем велик. Ну то хиба. Он хавает полтора литра, два, блин. Ты приехал 140 км на велику за 7,5 часов. Ну там по кущах, по лесах, по селах. 7,5 часов? Да. да. Я бы в день на мопеде 100 наматывал. У меня отсюда домой 25 км на трещину. Там, ну, прикинь, в день по полтиннику, за два дня уже 100 км. Так, это, это. еще по нарастающей, там, один день 40, в другой день 80, а на третий 140. А великий? Да. Нормально. Oh, Теперь уже треба 200, 220, 300. 380? Да. Нет, сам больше, по-моему, 350 проезжал. За день? Классно. А ты был вчера там марафон был в 25-100? Нет. Один Откинулся, кирдыкнулся. Да? Да, сердце схопило, и все, нет? нема пацана. Там уже вроде как московский вчера закрывали. Это на велосипеде, да, у него сердце? Не, винбих. полумарафон. Полумарафон. Это 20 километров где Да. Ладно, пока. Ты домой? Да. Пока, Макс. Приехал, покатался и домой. Уезжать Душу успокоил. А когда ты на работу?

Não, não, 啊。<sighs>

да, нет, я не знаю, Я иду. Их... знаю. Все равно, что у тебя без розетки вода хуярит. А, а где свет? А где свет? А где свет? У нас свет уйдет. <свят>